Добрый день, друзья и коллеги. У нас сегодня последний день фестиваля, крещенского фестиваля мастер-классов. Очень прошло много интересных презентаций. Я думаю, что вы получили много полезной информации. И сегодня у нас остается еще несколько материалов. Вот сейчас я хочу представить материал мастер-класс. У нас в основном принимают участие педагоги и представляют материалы такой художественно-творческой деятельности. Вот этот мастер-класс, который я хочу представить, это мастер-класс музыканта. Это у нас Марченко Юлия Федоровна, она является преподавателем по классу аккордеон детской музыкальной школы города Вуктыла. И она покажет нам мастер-класс работы на баяне со своим учеником. Я приглашаю всегда музыкантов к участию в мастер-классах. И Юлия Федоровна у нас, она, ну скажем так, пионер фестиваля, и мы должны ее поддержать. Я очень рада, что Юлия Федоровна так откликнулась активно, поэтому приглашаю к просмотру мастер-класса. Как всегда, прошу высказать мнения, отзывы, впечатления, комментарии в группе «Крещенский фестиваль мастер-классов» ВКонтакте. Спасибо за внимание и приглашаю к следующему просмотру. Добрый день! Я Юлия Федоровна Марченко, преподаватель детской музыкальной школы города Вуктыла. Приветствую всех участников замечательного мероприятия «Крещенский фестиваль мастер-класс». Сегодня мы поговорим о коллективном музицировании на начальном этапе обучения в классе аккордеона. Все мы, педагоги, знаем, как важны первые встречи ребенка с прекрасным. Ведь это первые впечатления и первые эмоции. Отсюда наша задача – заинтересовать ребенка, пробудить в нем желание творить, заниматься творчеством, заниматься музыкой. Одним из самых действенных способов вовлечь ребенка в творчество – это игра в ансамбле с преподавателем. Ученик сразу же получает много музыкальных впечатлений и одновременно чувствует свою ответственность за общее дело, совместное с педагогом исполнение музыкального произведения. Такая приятная совместная работа позволяет решать как технические задачи обучения, так и музыкально-художественные, развивает первоначальные игровые навыки, дает элементарные знания теории, формирует истинно музыкальный слух и в определенной мере художественный слух для дальнейшего полноценного исполнения пьес, вырабатывает адекватную эмоциональную реакцию на любые изменения звучания музыки, темп, ритм, динамика, приучает к грамотному рациональному распределению мира. Как это происходит на практике, мы покажем на примере мелодических упражнений из учебника для начинающих баянистов Дмитрия Самойлова «15 уроков игры на баяне». Помогать мне будет обучающийся нашей школы Женя Марченко. Добрый день, я Женя Марченко. Устал сегодня Женя, но что делать? Надо записаться, правда, Женя? Итак, я тебе играю упражнение, ты внимательно слушаешь его, для себя отмечаешь, как быстро я его играю, может медленно играю, как я его играю, громко или тихо, меняется ли громкость в исполнении, какой характер у музыки, какие образы могут тебе прийти в голову при прослушивании. Слушаешь, а потом отвечаешь на мои вопросы. Понятна твоя задача? Понятно. Слушаем. Вот такое красивое мелодическое упражнение я тебе сыграла. Давай немножко отвлеку тебя от ремня, и ты мне скажешь, как я играла эту музыку, медленно или быстро? Быстро и медленно. Быстро и медленно. А как все? Может быть, умеренно тогда? Умеренно. Умеренно. И не быстро, да? И не медленно, как черепаха ползла. И не как велосипедист быстро. Умеренно. Итак, у нас темп умеренный.
Громко или тихо я играла? Громко и тихо. Где-то громко, где-то тихо, да? Начинала как, помнишь? Громко, А заканчивала как? тихо. Заканчивала тихо. Ну хорошо, молодец. То есть где-то громкость у меня менялась. Где-то громко, где-то тихо, да? Правильно? Правильно. Хорошо. А какой характер у музыки? Веселый или грустный? Веселый. Веселый. Что можно под эту музыку представить? Например, смотри, например, это велосипедист едет, или это велосипедист, но он сидит дома и читает книгу, например. Птички. Птички, что птички? Летают. Птички летают? Ну, может быть, то есть велосипедист тебе не нравится. Ты мне предлагаешь образ птичек, которые летают Вокруг дерева. вокруг дерева. Что-то ищут в дереве, да? На дереве. Червячков, наверное, покушать. Я знаю, ты любишь покушать. Твоя любимая тема покушать. Итак, образ в этом упражнении какой у нас? Птички, летающие вокруг Да. дерева. Угу, вокруг дерева, вокруг нас. Ой, как ты называешь хорошо. Если это птички, то какой же тогда регистр у нас? Средний, низкий или высокий? Птички летают высоко, значит, регистр высокий. Я свою мелодию играю в высоком регистре. Ну-ка послушай. Да? Птички летают высоко, высокий регистр. Хорошо. Теперь давай сыграем твою партию, а потом вместе. И ты послушаешь, как красиво звучат два инструмента вместе. Если ребенок знает нотную грамоту, знает, то мы ему подаем ноты. И ученик сам говорит, какая нота, сколько считается, сколько держится, находит ее на клавишах и исполняет свою партию. Если ребенок не знает, то мы просто говорим ребенку, что сейчас здесь будет использоваться вот эта клавиша, нотка фа, да? И ученик будет ее играть. Поставь, пожалуйста, нотку фа. Нет, пока только фа будет. Угу. Фа. Только фа. Каждая нотка длинная, долго держится. До 4. Слушаем и играем, читаем. Раз, два, три, 4. Сделай посильнее, погромче. Потяни вверх, не спеши. А теперь затихни. Умница. Тихонько. 3, 4. Раз. Молодец. Не спеши. Раз, 3, 4. Раз, два, 3, 4. Раз, два. Затихай. Услышал замедление в конце? Молодец. У тебя получилось даже сделать пиано и в некотором месте крещендо. А теперь давай вдвоем сыграем. Ты свою партию, я свою. Красота будет. Не то слово. Приготовили нотку фа. Угу. Начинаем как? Громко или тихо? Нет, начинаем наоборот. Тихо. Тихонечко начнем. Так. Все, зевнул? Все тихонечко. Все, тихонечко. Чтобы был звук тихий пиано, не надо тянуть сильно вверх, да? Он сам потянется. Готов? Показываем мне вступление. 3, 4. Раз, два, 3, 4. Раз, два, Ну как? Ну да. Красиво, да? Еще с тобой усложним упражнение. Добавим к нотке фа нотку ре. Будем чередовать. Фа, ре, фа, ре. Очень хорошо. Чередуем нотку фа и ре и слушаем внимательно меня. Я делаю громче, и ты
ты делаешь громче звучание. Я затихаю, ты тоже затихаешь. Приготовили нотку фа и ре. И мы сыграем две последних песни. Две последние песенки у нас будут попозже. У нас еще одно упражнение. Так, готов? Все, можем играть. Приготовились? До 4 каждая нотка, да? Еще разочек. Давай фа и ре. Просто я, наверное, фа. Ну ничего страшного. Готов? Раз, два, три, четыре. Тебе не нужно подглядывать в нотки. Не надо сюда смотреть. Ты играй то, что я тебе сказала. Фа нотка и ре нотка. Не нужно подглядывать. Ты играешь другой вариант. Это не для тебя пока. Мы это не играем. Ну вот на примере этого упражнения, я думаю, понятно. С каждым разом мы усложняем задание. Сначала ребенок играет только свою партию, потом мы играем ее вместе, потом мы усложняем. 2 звука уже играем в правой руке. У ребенка, у ученика появляются 2 нотки. В дальнейшем 3. Давайте другое упражнение покажем, незнакомое, потому что это мы уже отрабатывали. Еще одно упражнение по такому же принципу, по такому же правилу поработаем. Но здесь будет один интересный момент. Готов? Слушаем. Это покороче упражнение, здесь другие будут нотки. Слушай. Красивая мелодия? Она называется «Белорус». Нет, это называется не белорусская народная песня, это называется мелодическое упражнение. Я тебе еще разочек говорю, не надо смотреть в ноты. Мы играем то, что я тебе говорю. Услышал мелодию? Что можешь про нее сказать? Ну, наверное. Это наоборот быстрая мелодия. Ну-ка послушай, как же медленно, если я играю очень быстро. Очень маленькая миниатюрка, такая аккуратная. Быстро прозвучала? На что она похожа? Вот я бы сказала, что это ручеек бежит. Ручеек. А я бы сказала, что это мальчик катается на велосипеде или читает. Так или читает, или катается на велосипеде. Это читает. Читает. Наверное, читает про то, как он катается на велосипеде. Он сидит на бревне, а там Где сидит? на бревне. На бревне. И ручеек. И ручеек рядом. Замечательная деревенская картинка, да? Мальчик сидит на лавочке, читает книжку, а рядышком протекает. Это ручеек. Отлично. Тогда смотри, что у нас с тобой получится. Ты будешь исполнять партию мальчика, который читает книгу, а я буду исполнять свою партию. И эта партия будет изображать что? Ручеек, который... Замечательно у нас с тобой образ получается. Пожалуйста, твоя нотка фа. Фа и соль. Фа, нотка и соль. Не подглядывай в ноты. Здесь много сложных вариантов, мы пока их не берем. Только фа и соль. Каждая нотка тоже считается до 4, да? Давай сначала твою нотку, твою партию сыграем. Фа и соль. Готов? Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз. Поменяли место. Затихаем в конце. Отлично у нас получится. Хорошо получается. Мальчик у тебя читает книгу, длинные ноты, да, он медленно читает, переворачивает. А на фоне твоего переворачивания страниц моя партия, которая ручеек, да, и левичка. Готов?
Угу, попробуем. Не забывай эти пальцы. Не забуду, я не забуду. Все, готов. Фа и соль поставили. Угу. Показываем наступление. Раз, два, три, четыре. Красивая получилась картинка. Да, Картинка деревенская, да? Домик, речка, бабушка с дедушкой, бревнышки. Все как ты хотел, так и нравится. Но я чувствую, устал ребенок мой. Это у нас уже не первая запись. Мы стараемся, да? Подустал. Давайте перейдем к заключению. Вот такие упражнения можно играть с ребенком с первого прикосновения к инструменту, клавишам, инструменту и клавишам, и продолжать в течение первых месяцев обучения на инструменте. Возвращаться к тем, которые мы играли уже, усложнять в них задачи, изучать новые, снова возвращаться к старым упражнениям, усложнять варианты ритмические, динамические. Огромный плюс такой работы – это то, что инструмент может чувствовать ребенок сразу. Ведь в отличие от пианистов, мы играем одной рукой на первом этапе, да, и второй руки мы еще не знаем. Ребенок играет одной правой рукой, он не чувствует полного звучания инструмента. Но когда же мы играем вместе, музыкант юный играет правой рукой, а преподаватель дополняет его игру. А левой рукой маленький музыкант имеет возможность чувствовать всю красоту, все богатство выбранного инструмента, аккордеона или баяна. А это может стать стимулом в желании научиться хорошо играть на инструменте и участвовать в коллективном музицировании и концертной практике тоже. В заключение мы исполним две песенки, которые очень нравятся Жене. Мы их учили раньше, периодически к ним возвращаемся. Автор этих пьес – преподаватель музыкальной школы города Владимира Алексей Тельков. Я нашла эти песенки на просторах интернета. Мы их выучили, периодически, говорю, повторяем. И для вас мы их исполним сейчас. Первая песенка называется как? Паровоз. Паровоз. Вот мы с нее и начнем. Принцип такой же, как и в упражнениях. Песенка написана на одном звуке. Вся партия на мне. А Женя играет один звук, который что изображает? Ту-ту-ту. Соль, соль, соль. Соль, соль, соль. Когда паровоз отъезжает или приезжает на станцию, что он делает? Трубит, да? Ту-ту, говорит о том, что он приезжает, подъезжает, предупреждает о своем появлении. Вот Женя как раз это и будет исполнять. Готов? Потом сыграем последнюю. Итак, у тебя нотка соль, ты говоришь. Приготовились? Можем играть? Смотрим на меня внимательно. Солдатики маршируют. Как маршируют? Четко. Да. Топ, один топ. с барабаном, а два без барабана. А два без барабана. У них усы у всех разные. У всех разные усы. Дело в том, что в нотном материале представлена вот так эта пьеса. Нарисованные солдатики. И каждая пьеска сопровождается рисунком. Поэтому Женя так подробно рассказывает, у кого солдатики, у кого барабан, у кого усы и так далее. Эти замечательные раскраски можно раскрасывать, что придает больше творчества в творческий процесс. Итак, солдатики. Здесь уже два звука у нас. Да? У меня два звука. У тебя два, да. До, До, ре, до. Угу. Солдатики шагают четко,
Каждый звук отдельно звучит, да? Смотрим на меня, показываем вступление. Мы повторяли первый раз и второй. Я молчу раз, два и раз, два. Мгм. Мы сыграли 2 раза, потому что здесь указана реприза. Ты знаешь такой знак, да? И ты играешь 2 такта, я играю 2 сама, 2 с тобой, 2 с тобой. Ну, ты показал нам, что ты знаешь нотную грамоту. Молодец, справился. Спасибо тебе, Женя. Спасибо всем за внимание. Мы с вами прощаемся. До новых встреч.